Вуди и его друзья в мультфильме «Любовь к пицце». Режиссер Пол Смит. Сценарист Кэл Ховард. Композитор Уолтер Грин. Продюсер Уолтер Ланц. Ой, как же хочется есть! Я просто умираю от голода! Ничегошеньки, ни крошки! И мамаша Хаббард ничего мне не оставила! Хотя, впрочем... Это миссис Мяни. Кажется, она не в себе. Привет, Вудро. Привет, Динь-Ли-Линь. К чему все эти тра-ля-ля? Сегодня такой замечательный день. Я иду навестить бабушку. Да? А что в корзине? Пицца. Пицца? Бабушка ее очень любит. Ну, пока я пошла. Тра-ля-ля. Как же хочется пиццы. Пробегу через лес коротким путем и доберусь до ее бабушки первым. Благословенна моя душа. Это Вуди Вудпекер. Я видел тебя по телевизору. Спеши, бабуля, беги в горы. Плотину прорвала. Тра-ля-ля. Эй, Мини, ты слыхала новость? Бабушка, что ты там делаешь? Спасайся, Мини, плотину прорвала. Кто тебе это сказал? Вуди Вудпекер. Он решил схитрить. Старый номер из сказки про Красную Шапочку. Ну, я его проучу. Бабушка, хочешь пиццы? Нет, я слишком торопилась и забыла вставить зубы. С ума сойти. Ладно, пойду разберусь с маленьким вороватым дятлом. Она вот-вот явится. Войдите. Здравствуй, бабушка, как дела? Ничего, только вот проголодалась. Какие у тебя большие глаза? Это чтобы тебя лучше. Не делай так. А какие у тебя забавные ноги. Прямо как у дятла. Ты так разговариваешь с бабушкой? Ты принесла мне пиццу? Откуда ты знаешь, что я несу пиццу? Я ее чую. Какой у тебя большой нос. Красный перец. Вот тебе пицца, бабушка. Воды! Воды! Острейший соус. Вот, выпей. Погодите, миссис Мяни, я просто хотел поразвлечься. Теперь я развлекусь. Однако этот малыш что-то напутал. Плотина цела? Пойду-ка я домой. Где же он спрятался? Да чего же утомительно лазить по телефонным столбам 89 лет. Он опять в кровати. Прекрати. Бабушка, прости. Бабушка, я думала, это дятел. А за что ты хотела побить его? Я видела его по телевизору. Ну и что? Он же обманщик. Ну, когда он мне попадется, я его... Боже мой, оказывается, спокойнее всего на телефонном столбе. Он спрятался в сундук. Сейчас я его завяжу. Бабуля, янки, наступают, прячься в сундук. Янки! Ну, прощай, Вудпекер. Прощай. Как? Ты? А кто же в сундуке? А там бабушка. Ты бы спасла ее?
набитая. Конец.